Ням-ням. Тот человек, который испачкался. Ням. Вы видите от меня шутку. Был один мужчина. Сейчас я расскажу. Дальше он пошел в магазин. Увидел чипсы, не было денег. Пошел на базар, посмотрел обувь, тоже нет денег. Пришел бомж и сказал: "Чё, народ, развлекайтесь, бабки давайте и вперед". И он говорит, и этот мужчина говорит: "Вообще-то ты неправильно говоришь. Ну вот, смотри как. Сурва, Новый год, давай, бабки и вперед". Он смотрит на него и говорит: "Что тебе нужно, а?" И он говорит, и этот мужчина говорит: "У камине в 6 утра, там увидел я бомжа". И еще одну смешную песню. "У камине в 6 утра". Сейчас. Фотография бомжа, горят воспоминания о бомже. Ловите шутку.